Флаг Российской Федерации приспущен впервые за всю лагерную смену. День памяти и скорби – особая дата в истории страны, одна из самых печальных. 22 июня Россия вспоминает 26 миллионов погибших в борьбе с врагом. Живет память и в сердцах детей. 22 июня – это начало Великой Отечественной войны. Это не очень радостный день. Мы готовились к нему так, что учили стихи, репетировали. Мне кажется, этот день очень важный в нашей жизни. В этот день много людей погибло. Например, когда забываешь историю, то она повторяется. Поэтому нужно знать. Мы должны помнить наших предков, мы не должны запоминать Великую Отечественную войну. Если мы ее забудем, она возвратится. Думаю, нам нужно помнить об этом. Мы помним солдат, которые умерли за нас, за нашу Родину. Линейка началась с минуты молчания. Под песни военных лет ребята возложили гирлянду к мемориалу памяти. Дети читали стихи, вспоминали исторические факты. День памяти и скорби стал в лагере пусть не самым веселым, но очень важным. Как вчера выяснилось, многие из детей даже не знают, что такое Великая Отечественная война, поэтому вечером прошли огоньки, на которых воспитатели отрядов рассказали историю Дня памяти и скорби, историю как раз с начала Великой Отечественной войны. То есть дети знают, кто такие ветераны, дети знают, что у них там дедушки и бабушки воевали, но конкретно, что такое Великая Отечественная война, не знает никто. В Костре мероприятиям патриотической направленности уделяют особое внимание. Позади уже конкурс патриотической песни и рисунков «Люблю мой край Тамбовский». И даже программа всех лагерных смен «Наша эко-лето» тесно переплетена с темой памяти, помогает ребятам бережнее относиться к родной природе и любить свою страну. Екатерина Краснова, Евгений Краснов, Котовские новости.